Привет, Энджи. Здравствуй, Кристи, крошка. Вау, какая шуба. Дай угадаю. Неделя моды в Милане. Нет, не подсказывай. Неделя моды в Париже. Нет, это неделя без отопления у меня дома. Да, я чувствую, что это прохладно. А почему ты не включишь камин? Вау, Кристи, какая ты умная. Господи, как бы я без тебя жила. Кристи, милая, ты не знаешь, где у него кнопка? Может быть, внутри? Кристи, ты знаешь, я думаю, если бы она была внутри, она бы сгорела. Ты гениальная. Ну, конечно, мы ее не нашли, потому что она сгорела. Ты знаешь, мне кажется, должен быть пульт. Да. Зина, где пульт от камина? Не кричи, ее нет. У нее сегодня этот, как его, который бывает один раз в год. День рождения. Нет, выходной. Слушай, подруга, а может он у тебя сенсорный? Сенсорный, у меня свет. Я поняла. Мы живем в жестоком мире, где все решают деньги. Так, хорошо. Давай ему заплатим, и он будет работать. Так, а где у него отверстие для купюр? Вот же оно. Ага. Вставляю. Так. Ну и что? Почему он не работает? Знаешь, Крис, наверное, ты дала слишком мало. Ну кто теперь работает за 500 евро? Я дура дурная. Давай еще. Давай. Но он опять не работает. Ты знаешь, теперь, мне кажется, ты положила слишком много. Когда у кого-то много денег, тот никогда не работает. Я не знаю, что делать, Энджи. Боже мой, мои нервы. Боже, как тяжело нам живется. Все, я больше не могу. Я звоню мужу. Правильно, звони. Алло, Серж. Ну и что ты на совете директоров? Мне нужен твой совет. Скажи мне, пожалуйста, как включать камин? Поняла. А как включать мозги? Он мне сказал, возьми какую-нибудь бумагу, спички и зажги. Ну, теперь все понятно. Но мы с тобой реальные красотки. Да, мы победили этот тупой холод и зажгли этот тупой камин. Крис, какое теперь дорогое отопление. Проще себе купить еще одну шубу. Боже, Крис, Серж меня обвиняет, что я транжира. Но покупка шубы по сравнению с этим реальная экономия. Ну что, идем за шубой? Конечно, бежим. Господи, как...